Усі здорові люди люблять життя, аби вберегти своє здоров'я або принаймні з'ясувати його стан, не обов'язково проходити тисячі обстежень і витрачати години часу. Альтернатива неінвазивна діагностика, що дозволяє досліджувати увесь організм без проникнення і порушення цілесної цілісності. І вже приблизно через 6 хвилин ви отримаєте 120 показників. Біохімічний аналіз крові. Стан кровопостачання головного мозгу, внутрішніх органів, шкіри, печінки, м'язів, серцево-судинної системи. Обстеження за цією методикою популяризує благодійний проект Здорова людина, сильна країна. Ми встановлюємо датчики на біологічно активні точки. Це в області шеї сліва і справа, біфуркація сонної артерії. Вы же, наверное, тоже телевизор смотрите, можно вот ребром ударить в эту точку, человека убить можно. Поскольку здесь находится и сонная артерия, под ним, под сонной артерией находится очень мощный, большой нервно-сосудистый пучок. Вот, поэтому мы с этих точек слева и справа снимаем показания температуры в подмышках, ну, вы знаете, когда больной приходит к врачу, первое, что спрашивает доктор, да и вы дома у своих спрашиваете, температура есть или нету. Вот, пожалуйста, мы слева и справа ставим датчики. Плюс мы устанавливаем датчик в область пупка. Это также является достаточно активной точкой, поскольку, ну, пупок, будем это то, с чем связано значит, связан женский организм с организмом ребенка. Вот с этих пяти точек в программу вводится, я вам покажу. Значит, фамилия, имя, отчество больного, пол, возраст вводится, вес больного. Мы домеряем пульс, частоту дыхания, и все это вместе взятое вводится в программу и включается режим работы. Во многих европейских странах эта методика и этот аппарат установлен на карете скорой помощи. Поскольку мы показывали это и здесь, кстати, наш проект «Здорово, люди, насильная краина», этот проект был поддержан и в Департаменте охраны здоровья, практически при содействии будем так говорить, особенно отдела медицинских катастроф, Махначева, Владимир Ярославича надо спасибо ему сказать, то этот проект сейчас внедряется, мы пытаемся внедрить его в жизнь, я думаю, что кроме пользы он ничего не принесет. Причем сейчас мы обследовали очень много больных будем говорить, все это проводилось и делается бесплатно. Мы обследовали много больных участников ликвидации Чернобыльской АЭС, ветеранов труда, афганцев, участников АТО и члены семьи АТО. Мы обследовали несколько Десятков человек полка Днепродин. И самого кстати народного депутата Украины до да, командира полка Днепродин Юрию Березу. Вот. После этого мы давали какие-то определенные рекомендации. Они, конечно, довольны. Ну, как и везде, наш народ, знаете, пока петух не клюнет. К сожалению, да. После проведенного обследования программа выдает предварительную диагностику, рекомендации. Все равно надо отметить, что в любом случае врач является наиболее ну, главной фигурой. Все равно анализировать должен врач. И после этого те рекомендации, которые мы даем, а цель у нас и в программе вообще одна – использовать тот колоссальный потенциал, который есть на Украине, который есть в частности в Полтаве и Полтавской области. Это не секрет, что это две самые большие ценности. Это очень хороший, добрый, трудолюбивый, терпеливый народ. Вот. Ну и, конечно, исключительная земля. Если честно, то палку воткнул и веточки растут. То есть то, что та флора и фауна, которая есть в Полтаве, в Полтавской области. Про надзвичайні властивості звичайних рослин, зокрема розторопші кінського каштану, гінгобілоби, ехінацеї, меліси, і про те, як виростити зелену аптечку у себе на підвіконні та приготувати з неї дієві ліки, ви дізнаєтеся у наступних випусках рубрики Здоров'я з лікарем Гурамом.